А, там в распоряжении был Смотрите, заместителем головы. Я Руси Светлана Михайловна, я представляю громадскую организацию ну, мы... «Центр правовых технологий». Один из инициаторов работы данной рабочей группы и, и этих громадских групп. Кто еще хочет представиться? Катаника Владимировна, главный врач 3-й городской больницы. Спасибо. Иван Николаевич Владимирович, главный врач 1-й больницы

Андрей Гринь, общественный. Игорь Анатольевич, Центр правовых технологий. Сиротенко Анна Михайловна, общественник. <coughs> Мамченко Самуил Михайлович, общественник. Хочу Виктор Васильевич, председатель общественной организации инвалидов Феникс. Светлана. Я представлю Валерию Павловну. Нет? Она Валерию, Павловну Валерию Павловну мы знаем. Светлана, позвольте только один момент сказать. Вот экономист наш... Пожалуйста, прочтите одну цифру, больше ничего не надо. Вот, прочтите ее цифру. Скажите вслух, сколько да, там да. гривен заложено? 12 По... миллионов 277 Это что? 30. Это что? Добавьте сюда 3 ноля. 17 миллиардов. Так чему, о чем мы будем говорить? Вы еще нам это это бумажка в туалет нужна кому -то. Бумажка, это не то, что не документ, не то, что не справка. Это вообще просто издевательство. 17 это. миллиардов, и так по стоматологии 2, и так еще по чем-то. Вас просили официально в группе. Нет, подождите, есть? я так понимаю, подождите, я так понимаю, 네. все-таки нам тогда сегодня мы не поняли на первом организационном нашем заседании, э, что мы будем здесь делать. Мы сейчас опять возвращаемся в наше первое заседание. Вы сказали, что для того, чтобы мы получили всю достоверную информацию, необходимую нам для надлежащего анализа и выводов, и выработки рекомендаций, все-таки к вам обратиться письменно. Я не против. Если вы так считаете, ради бога. Но, но, в распоряжении 62Р у нас поставлена задача до 15.06.2016 года провести громадский. вслухания. Если именно по этому пути мы вошли, чтобы не составлять эти запады, ну, да. мы на первом организационном заседании обозначили те основные три проблемы, которые мы считаем необходимым разрешить нам всем вместе. И мы, мы попросили у вас перечень необходимых материалов, документов для того, чтобы мы могли качественно поработать и выработать эти рекомендации, которые впоследствии вынести на громадские слухания, вписаться в план, который нам поставил низкий голова говорите, что для того, чтобы, значит, это 5 числа мы организационное мероприятие провели. Договорились? Да, да, по рукам. Я думала, я извиняюсь, что мы ударили по рукам. И мы в течение недели, к следующему четвергу, то есть 5 12 да, мы будем иметь на руках материалы все необходимые. А если чего-то мы не понимаем, чего-то не хватает, то мы создали группу, в которой мы чудесные, я считаю, ведем. Ну, еще не очень эффективно ведем переговоры обсуждаем до 12 мы не получили информацию 12 мы скасували заседание именно по той причине что не успели не получили этих материалов сегодня мы это уже вторая неделя прошла потому что мы изначально планировали еженедельно заседать то есть спустя две недели после нашего организационного мероприятия нам нечего предметно обсуждать анализировать, делать выводы, формулировать рекомендации, связи... готовить их громадским слуханием. В связи с чем? Вы согласны? Может быть, я не права.